pouvez. Вы можете занять ваше Oui, место. Il faudra que je vous quitte dans une vingtaine de minutes. Да, я должен вас оставить в течение 20 минут. J'ai une réunion à Neuilly, dans l'église mère. У меня встреча в НИИ, в церкви матери. Mais je voudrais partager avec vous un certain nombre de sujets. Но я хочу с вами поделиться о некоторых вещах. Alors, le premier point, c'est vous dire que nous sommes. Je relance la fédération sur le choix d'un pasteur. Я хочу вам сказать, что мы занимаемся каждый раз, мы опять обращаемся, опять к конференции узнать новостей о пасторе. Je sens que je vais insister encore plus. Я понимаю, что я буду еще больше этого делать с каждым днем. En votre nom, évidemment. Конечно, в ваше имя. Je pense que ce serait une excellente chose. Я думаю, что это будет нечто очень красивое. J'ai appris que d'autres candidatures potentielles étaient présentes. Да, я так понял, что есть еще одна кандидатура одного пастора. Je vais en discuter avec le comité d'ici. Мы немного посоветуемся на совете. Et nous allons suggérer ces décisions à la fédération. Да, и с этим предложением тоже обратимся к конференции. J'aimerais parler avec vous au sujet d'un sujet un peu particulier. Теперь я хочу немного с вами пообсуждать немного сложные вещи. Qui est l'organisation des horaires de cette communauté. Это о времени встречи. Vous avez à un moment donné pris un choix Было однажды как-то принято решение, sur lequel je me suis interrogé. Я задал себе вопрос. Et je voudrais échanger un petit peu avec vous. Je sais que ce n'est pas forcément facile. Я хотел немного с вами поразмышлять по этой теме. Я знаю, что это непросто. Может быть, будет? Le contexte est le suivant. Контекст следующий. Les églises et les communautés de la fédération Церкви нашей конференции. Et de toute la France d'ailleurs, j'ai vérifié. И также я проверил во всей Франции. Les horaires commencent entre 9h15 pour les plus Богослужение начинается для тех, кто любит вставать пораньше. Бывает церковь, где начинают в 9:15 jusqu'à 10h. И максимум в 10 часов. Mais pas plus tard. Но не позже. Alors, je connais les contraintes que vous avez. Я понимаю ваши проблемы, которые у вас есть. Mais il existe ici, dans ce lieu, des contraintes de timing qui sont les suivantes. Но у нас здесь тоже есть некоторые вещи, которые мы должны учесть. Vous savez que ce local nous est prêté par l'église protestante unie de Houille. Вы знаете, что этот храм нам одалживает церковь протестантов этого города. Et lorsque nous avons négocié avec le conseil presbytéral ici, Тогда, когда мы разговаривали, обращались к ним, au tout début, on nous a accordé, parce que nous l'avons demandé comme ça, le matin jusqu'à 1h de l'après-midi. вначале мы предложили, если можно было бы с 9 часов до часа здесь. Parce que c'est habituellement ce que nous faisons dans les églises. Потому что это время, в котором мы обычно собираемся в наших французских церквях. Je reconnais que cette communauté a besoin aussi de se rencontrer. И я понимаю, что иногда эта церковь тоже нуждается в каких-то встречах в субботу после обеда. Je ne suis pas contre, évidemment, bien au contraire, les repas pris en commun. Я не против, наоборот, я за, чтобы мы иногда ели Ni вместе. même les réunions l'après-midi. И даже встречались иногда после обеда. Mais lors des discussions que j'ai pu avoir avec le pasteur, Но у меня был один разговор с пастором. ils sont prêts à nous accorder jusqu'à 15h, Они без проблем могут дать нам до 3 часов. de manière quasi Да, systématique, каждую субботу, то есть могут с часу до 3, mais pas au-delà. но не больше, не более. Pas forcément parce que l'église n'est pas occupée, est occupée, Не из-за того, что церковь всегда занята, mais parce qu'ils veulent se laisser une certaine liberté par rapport au timing de l'après-midi du samedi. иногда они хотят просто чувствовать пока еще вот эту свободу, иногда использовать церковь вечером. J'ai sollicité, sachez-le, qu'on puisse aller jusqu'à 17h. Я попросил, чтобы мы могли остаться до 5 часов. La réponse, pour être clair, n'a pas été positive. Вопрос не был таким сильно позитивным.
Ответ. Et donc, exceptionnellement, il l'accepte. Иногда, то есть не в каждую субботу, но иногда мы можем оставаться до 5 часов, Mais pas de manière systématique. но не в каждую субботу. Et j'ai eu le sentiment, И мне показалось, peut-être en me trompant, да, может быть, я ошибаюсь, que j'étais en train de leur forcer la main. Vous comprenez что я сразу с первой же субботы начинаю им сильно прижимать руку и тянуть на себя одеяло. Et ça, je ne veux pas. И я не хочу, чтобы это допустили. Je vous rappelle que nous sommes ici pour on a signé un contrat pour 3 mois, Мы здесь как бы подписываем контракт каждые 3 месяца. renouvelable, Да, этот контракт мы каждые 3 месяца как бы обновляем, et c'est 3 mois. но 3 месяца. Et au bout de 3 mois, И через 3 месяца ils peuvent nous dire maintenant c'est fini. они могут сказать, вы знаете, хватит все. Et sans raison, hein. Просто без никаких объяснений. J'ai pas envie de ça. Да, мне этого не хотелось бы. Peut-être que plus tard ils l'accepteront, Может быть, позже они разрешат нам целую субботу. mais pour l'instant, Но давайте для не le начала souhaite. мы будем все потихоньку делать. Et donc, ce que je souhaite vraiment et ce qui se fait dans la fédération, И что я хочу вам предложить, то, что делается в конференции, c'est que l'ensemble de nos activités de culte, то, что наше богослужение, école du sabbat et culte, субботняя школа и богослужение se fasse soit dans la matinée, будет делаться или в утреннем богослужении, да, ou bien l'après-midi si le local n'est pas disponible, или полностью после обеда, если это помещение не свободно, в других помещениях. mais qu'il n'y ait pas entre les deux un repas Но чтобы не было между двумя богослужениями как бы стол. du style on commence par l'école du sabbat ou le culte, Да, это в стиле как бы мы делаем субботнюю школу или богослужение, on a le repas, мы общаемся в обеды, et l'après-midi on continue par l'école du sabbat. и потом после обеда мы продолжаем субботняя школа, и вот так, как бы это не совсем хорошо. Parce que ceci obligerait les membres ou les visiteurs Потому что это некоторых людей à prendre un repas avec nous, утруждает, как бы их заставляем остаться с нами обедать, ce qui n'est pas forcément bien perçu. и это не всегда может быть для некоторых хорошо. Juste pour votre information, Для вашей информации, sachez que le timing, par exemple, d'arrêt du culte à Neuilly вы знаете, например, что в Нью-Йорке, когда богослужение est заканчивается, fixé à midi, это в 12 часов. toujours pareil, sauf exception, Иногда бывают. parce que des sœurs m'ont dit la chose suivante. Сестры мне сказали, Je suis attendu à la maison мне дома говорят, pour le repas дома, если есть неверующий муж, мне говорит, avec des gens qui ne partagent pas ma foi. да, это дома люди остаются, которые не разделяют мою религию или веру, Et si je n'y suis pas pour le repas de midi, и если я не обедаю дома, je crains de prendre de la distance avec le reste de la famille. как бы делаю разделение между своей семьей и собой. Il faut donc respecter И ce genre de situation. если у нас будут люди неверующие, которые будут приходить, нужно вот учитывать это, брать во внимание, уважать. Alors je sais que vous avez des enfants, Я знаю, что у многих из нас дети. je peux vous dire que j'en ai eu aussi, Я могу сказать, что у меня тоже были дети, есть. j'ai même des petits-enfants, vous Да, le у savez. меня уже внуки. Je sais que c'est une contrainte de se lever de bonne heure le samedi. Я знаю, что по субботам очень тяжело их разбудить. Tout ça, je sais. Я знаю все, я понимаю. Je suis très heureux qu'il y ait beaucoup d'enfants dans les églises. И я очень рад, что и в вашей церкви очень много детей. Voilà, et c'est la raison pour laquelle je vous invite vraiment Но я сегодня, я хочу вас пригласить à considérer le départ, le début de nos réunions à 10 heures, Я хочу вас ободрить. Давайте мы будем начинать в 10 часов. de faire à la fois l'école du sabbat et le culte en matinée, Да, чтобы мы успели и субботнюю школу, и богослужение делать утром. de prendre le repas ensemble, et peut-être que je vais essayer de le prendre avec vous d'ailleurs, Да, если кто желает, можете остаться обедать здесь. Я тоже буду приходить иногда. j'ai rien préparé, mais je compte sur votre hospitalité. Я ничего сегодня не приготовил, но я рассчитываю на вас. Вы что-то принесли для меня, надеюсь. Et que nous ayons des activités l'après-midi, pourquoi pas, c'est bien. И что сегодня у нас будут
какая-то встреча после обеда, хорошо, ничего Mais si on страшного. en avait au-delà de 15 heures, Но если бы в каждую субботу мы более чем 3 часа il faut qu'on ait l'accord du pasteur ici да, у нас должен быть согласие пастора, et que ça ne soit pas de manière systématique. и чтобы это не было в каждую субботу. Je le regrette un peu, c'est vrai. Да, я, может быть, сожалею пока это. Si nous étions chez nous, Если бы мы были в нашей церкви, своя церковь, было бы все по-другому. mais pour l'instant, on n'est pas encore. Но пока мы еще не в нашей церкви. Mais attendez, un pas après l'autre. Но вы знаете, шаг за шагом. Vous vous souvenez, il fut un temps où on n'avait même pas de local ici. Вы помните, было время, что у нас вообще не было места для On ne savait богослужения. pas où se réunir, Мы on не avait знали, un где будем собираться, утром, вечером. Maintenant, on a un local, Теперь у нас есть помещение. le matin. Утром. Bientôt, un pasteur. Скоро будет пастор. Pourquoi pas un local à nous un jour? Почему не наше помещение в один день? Je ne suis pas contre. Я ничего не имею против этого. Et là, on fera ce qu'on veut et comme on veut. Там мы будем оставаться искать. Mais pour l'instant, il faut que nous respections Но пока что мы должны уважать la communauté qui nous accueille. это общество протестантской церкви, которое нас принимает здесь. Qui, pour l'instant, on est bien clair, hein, est heureuse de nous avoir. Hein. Пока я хочу вам сказать, что они очень счастливы принимать нас Nous здесь. l'avons et je n'ai aucune remarque. Никаких пока замечаний не было. Voilà. Je vous laisse la parole. Я оставляю вам слово. Vous allez dire, peut-on parler après ça? Да, может быть, кто-то хочет, можем ли мы что-то высказаться после этого? Mais n'hésitez pas, exprimez-vous. Да, если кто-то хочет что-то сказать по этому поводу, давайте. Oui. D'accord. Je ne voudrais pas que ce soit un oukaz. C'est un mot russe, c'est ça, hein? Oukaz. Да, я не хочу, чтобы это не было указано. Да. Патрик знал русский когда. C'est un mot français, hein, oukaz. Oui, oui, que nous avons pris de... Это французское слово, да. Oui, oui, c'est un mot français. Voilà, je le fais vraiment pour cette communauté. Да, я это делаю с удовольствием для нашей церкви. Si vous voulez avoir les enfants, faites-le comme ça dans la deuxième partie. Да, если вы хотите с детьми что-то делать, вы можете всегда делать, когда вы хотите здесь утром. Mais je ne voudrais pas qu'il soit dit qu'effectivement, si nous commencions à 11h du matin, là j'aurais du mal à défendre. Да, но пока что для меня тяжело принять то, что мы начнем в 11 часов здесь. Voilà, je voulais vous exprimer mon sentiment par rapport à ça. Я бы хотел, да, рассказать вам то, что, как я отношусь к этому. Vous me comprenez? Вы понимаете, почему теперь или нет? D'accord. Хорошо. Que Dieu nous accompagne et continue à faire grandir cette communauté. Пусть Господь будет с нами, давайте сделаем все, чтобы наша церковь росла. Alors vous le savez peut-être, Вы et знаете, je vais vous le dire, я вам скажу, j'ai présenté ce local et cette communauté à l'église de Neuilly. я рассказывала о вас, об этом помещении, о нашей церкви в Ньюи. Voilà, donc les photos sont passées, maintenant vous connaissez, vous aurez peut-être des visiteurs, des gens m'ont demandé cette adresse. Да, церковь в Ньюи знает о вас, знает ваш адрес, и, возможно, у нас будут посещения, нас будет посещать церковь в Ньюи. Et j'ai parlé de cette communauté aux Roumains. Я также рассказывал о вас румынской J'ai церкви. été sollicité, il y avait 3 églises roumaines qui étaient présentes. Были 3 церкви, объединенные румыны, и я рассказывал. Et j'ai parlé de vous, Я рассказывал о вас, j'ai parlé de nous, о нас, parce que j'étais très fier. потому что я гордился. Et il y a peut-être des visiteurs qui И я понимаю, что сегодня есть румынской церкви гости, да? Bienvenue. Добро пожаловать. Merci encore, que notre Seigneur nous accompagne. Пусть Господь будет с нами. Vous savez que vous êtes dans mon cœur, hein, certainement. Знаете, что вы в моем сердце. Je vous le dis pas, mais j'ai quelques reproches de la part de l'Église. Я вам не говорю, но церковь ей немного обижена на меня. Mais ça fait rien. Je garde ça pour Ничего moi. страшного. Ничего страшного. Merci. Большое спасибо. Теперь объявляем короткий перерыв перед началом субботней школы.